Ровно, без всплесков, как будто по леске натянутой туго, без ориентиров осень, подруга. Дай обниму тебя, милая, здравствуй. Я о тебе вспоминала так часто, чаще, чем нужно. Дай не другом, нет, и не мужем. Ужас, только не это, только не лето, наверное, с кем-то, наверное, где-то, но вето на лето достаточно пас, и я на него весь матный запас уже исчерпала. А он у меня-то ведь, знаешь, немалый. А если еще и запалом, со скалом, да нет, я в порядке. Просто достала. Когда говорят, не хочу делать больно, но своенравно и добровольно, плюс без наркоза, тупейшим предметом. День ото дня, поганое лето. Достали в автобусах вечные давки. Круглыми сутками бабы на лавках, кем-то забытые, пивом упитые. Как результат, целлюлитом покрытые. Достали мамаши одна другой краше. Гуляют с колясками, только не сказками. И не конфетками пичкают деток, а молочком, с никотином и хмелем. Вот и поели, вот и подсели. Рожает все чаще так, залетели. Да что же сегодня со мной в самом деле? Уже я не помню, с чего начинала, взяла и зачем-то все в кучу смешала. Наверное, просто реально достала. Достала, что людям нечем заняться. В белье покопаться, во всем разобраться. Вечно кругом какие-то склоки, сплетни, союзы, идейные блоки, вечные страхи, вечные свахи, даты права. Посылаю все. Вот тут если бы была пикалка, я бы запикала. А так как пикалки нету, я загадочно улыбнусь.